Діданок починає збирати образи сезону. У чому зустрічати весну, та які три кольори обов'язково мають бути у весняному гардеробі? Речі до речі знають. Вона одягає найепатажніших зірок українського шоу-бізу Світлану Вольнову, Ольгу Полякову, Надію Мейкер. А також знає, у чому зустрічати весну. Сьогодні ми в гостях у відомої дизайнерки Юлії Айсіної. Юля, доброго ранку. Привет, привет. Что а, скажешь, можно в таком узастричать и весну? У тебя немножко тяжеловатый цвет для весны, его надо разбавлять всегда яркими оттенками. И я хочу обратить внимание на твои боты, это ужас, они тяжелые. Ты же женщина, ты же девушка. Вообще, лодочки сейчас а, будут трендом этого сезона. Выберем такие, смотри, яркие лодочки, да, можно и под плащ и под а, кофту. Давай, наверное, знаешь, что оденем, оставим твои джинсы, оденем плащ посмотришь. Насколько можно, изменив обувь и верхнюю твою тунику, изменить совершенно другой образ у тебя будет. Мы на с собачками. Это сейчас модно? Смотри на себя и эти носочки. но ну, это же ужас. Оп! Обрати внимание, какая красивая линия выреза лоточек. Видно, видишь, пальчики. Это еще облегчает более ножку. снимал вот эту свою тужурку легкие плащи весной. Обратите внимание на облегченный рукав три четверти, что тоже является трендом этого сезона. Джинсы с лодочками – это вообще фетиш. Так, второй вариант. Мы просто поменяем вверх. Мы можем одеть серую блузку. Он, конечно, вы скажете, что же это за серый цвет весной, когда хочется яркости. А рукав э, силуэта фонариком вот такой очень сейчас в моде. Я советую все-таки такую создать легкую небрежность, чтобы видно было стоечку. Ну и, конечно же, накинуть вот наверх такую кофту. Три четверти рукав, расклешенный рукавчик с огромными карманами вязанными. Просто, знаешь, как халат на запашку. Юля, что, брать три цвета для весны, какие это должны быть цвета? Однозначно это оранжевый, желтый и однозначно голубой. Тож, встречайте весну яскраво.